моторное масло Оскар Голд. Все, мы собрались и выехали в Петропавловск. Нам ехать около 5 часов. Едем мы на такси. До Петропавловска осталось еще 1,5 часа. Почитали, выпили бусики. Кто кушать, кто Все, подъехали к пешку. Скоро будем в Петропавловске. Все, мы заехали в Петропавловск. Я сейчас нахожусь у Тут мы пересели в другую машину. Нас встретил недавно. брат мужа. Покушали, поговорили. Сейчас будем отдыхать. Завтра у нас дела. И как сделаем все дела, сразу выезжаем домой в Астану. Все, сделали все дела. А телефон разве нельзя туда? Ну, уже последний. Может, все. Наконец-то мы приехали, замученные, уставшие. Дорога была очень утомительная. Сейчас иду в магазин купить что-нибудь к чаю.